день. Мы сегодня поговорим с вами о грудном вскармливании новорожденных детей для детей до первого года жизни. Мы сейчас живем в то время, когда у нас ведется в нашем государстве, в нашей стране ведется политика грудного вскармливания. Каждая женщина должна знать, что ее молоко является наиболее полноценной пищей для ее ребенка в первые 6 месяцев жизни а по отдельным наблюдениям и в течение первого года жизни. Поэтому она должна стремиться выполнять правила успешного грудного вскармливания, чтобы обеспечить для своего малыша здоровье и наилучшие условия для роста и развития его организма. Грудное молоко на самом деле ни одна самая дорогая смесь не заменит в жизни то, что природа создала для мамы и конкретно для ее ребенка. Это и стерильно, и все время подогретая пища. И она приносит определенные выгоды как для матери, так и для ребенка. В первую очередь вы с роддома должны знать, что стимулирует грудное вскармливание и длительное грудное вскармливание. Это совместное содержание матери и ребенка в одной палате. Нынче дети прикладываются в груди в первые минуты своей жизни и находятся на совместном пребывании также с первых минут своей жизни. Правильное положение ребенка у груди, которое позволяет матери избежать многих проблем и осложнений с грудью. Если мать не научили этому в роддоме, ей следует пригласить участкового доктора или участковую медсестру, которые всегда покажут и научат, как правильно ребенка вскармливать, как его правильно держать у груди и продолжительность именно этого вскармливания. Обучение правильному прикладыванию включает в себя не только правильное положение груди, но и способность матери контролировать поведение ребенка у груди и правильно отнимать грудь. Кормление должно быть всегда по требованию ребенка. Это одно из самых главных и необходимых правил долгого, длительного и качественного вскармливания ребенка грудным молоком. Необходимо прикладывать малыша к груди по любому поводу предоставили ему возможность сосать грудь, когда он хочет и сколько хочет. Это необходимо не только для насыщения ребенка, но и для его психоэмоционального комфорта. Для психологического комфорта малыш может прикладываться к груди до 4 раз в час. Это не так, как мы привыкли раньше, что это были 4-часовые перерывы между вскармливанием. Сколько ребенок хочет, столько он и кушает. Хочет он кушать каждые 15-20 минут, он кушает каждые 15-20 минут. Хочет он кушать раз в 4 часа, то ребенка не стоит будить. Или если есть ночные перерывы на сон, ребенок спит спокойно, он нормально набрал объем пищи в течение всего дня, его можно не будить ночью. Продолжительность кормления регулирует сам ребенок. Не следует отрывать ребенка от груди раньше, чем он сам отпустит сосок. Если он держит грудь правильно, то ребенок отпускает грудь только тогда, когда он уже сам наелся. Если ребенок в процессе кормления изменил положение и взял грудь неправильно, необходимо забрать грудь и снова предложить ребенку ее взять. Обычно дети к 2-3 месяцам, они уже сами прекрасно берут грудь. Это не приносит никакого дискомфорта ни мамам, ни ребенку. И самое главное, грудное вскармливание должно приносить удовольствие даже маме. Она должна кормить своего ребенка с удовольствием. Она должна понимать всю ценность именно такого вида вскармливания. Ночные кормления ребенка обеспечивают устойчивую лактацию и предохранят женщину от следующей беременности до 6 месяцев в 96% случаев. Кроме того, ночные кормления наиболее полноценны. Ну, это при том условии, если сам ребенок хочет кушать. Отсутствие допаивания и введение любых инородных жидкостей и продуктов. Если ребенок хочет пить, его следует чаще прикладывать к груди. Грудное молоко ⁇ это и вода, и еда ребенка до 6-месячного возраста. Мы кроме грудного вскармливания не предлагаем ребенку ничего. Все, что содержится у мамы, это всегда то, что именно нужно ребенку. Ребенок ваш получает достаточно жидкости именно с грудным вскармливанием. Полный отказ от сосок, пустышек и бутылочного кормления. Иногда достаточно одного кормления из бутылки, чтобы ребенок перестал брать грудь правильно. При необходимости введения докорма его следует давать только из чашки, ложки или пипетки. Каждое применение из бутылки вносит путаницу в манеру ребенка захватывать грудь. Не следует прикладывать ребенка ко второй груди раньше, чем он высосет первую грудь. Если мать поторопится предложить малышу вторую грудь, он недополучит позднего молока, которое наиболее богато жирами и витаминными комплексами, которые нужны для развития вашего ребенка. В результате у малыша могут возникнуть проблемы с пищеварением, лактозная недостаточность, пенистый стул. Продолжительное сосание одной груди обеспечит полноценную работу кишечника. Исключение ⁇ мытья сосков перед кормлением и после него. Частое мытье груди приводит к удалению защитного слоя жирового и соска, что приводит к образованию трещин. Грудь следует мыть не чаще, чем один раз на день во время гигиенического душа. Если женщина принимает душ реже, то и в этом случае нет необходимости и дополнительного мытья груди. Отказ от частых и контрольных взвешиваний ребенка, проводимых чаще, чем один раз в неделю. Эта процедура обычна, она не дает никакой объективной картинки. Она только лишний раз служит поводом для нервирования мамы. Она приводит к снижению лактации и необоснованному введению докорма. Или еще того хуже, это перевода ребенка на искусственное вскармливание. Исключение дополнительного сцеживания молока. Мамы должны знать, им должны рассказывать. Сейчас много литературы и в интернете по телевизору проводятся программы, что грудь не сцеживается. Вот только вы начинаете сцеживать грудь, это первый шаг там, к концу вашего грудного вскармливания. Через 2-3 недели после рождения при правильном организованном грудном скармлении молока вырабатывается ровно столько, сколько нужно вашему ребенку. Поэтому не возникает необходимости сцеживания после каждого кормления. Сцеживание необходимо в случае вынужденного развлечения матери с ребенком, например, выхода матери на работу и некоторые другие причины. Любая мама одногодового ребенка должна знать, это тоже рассказывают и семейные доктора, и патронажные медсестры, про то, что при грудном скармлении ребенка бывают такие моменты, которые называются голодными паузами. Вы просыпаетесь в одно прекрасное утро, прикладываете, а у вас грудь, на ваш взгляд, пустая молока практически нету, и мамы чаще всего вместо того, чтобы перезвонить семейному доктору или патронажной медсестре, они идут в аптеку, идут в супермаркеты, покупают дорогущие смеси, которые любая самая дорогая смесь, как бы она ни выглядела, сколько бы она не стоила, насколько яркой и рекламируемой не была бы, она не заменит грудного молока. Грудное молоко это именно то, что нужно детям в возрасте до одного года. Ну, желательно. когда у вас вам кажется, что нету молока, ничего страшного в этом нету. Тех капель, которые выделяются с груди у мамы их вполне достаточно для нормальной жизнедеятельности ребенка для того чтобы он у вас, он у вас не похудеет, не переживайте ни в коем случае и ничего он не потеряет. Обычно эти холодные кризы не происходят за счет гормональной перестройки самого организма женщины в эти моменты, да, действительно молока становится меньше. Но этот криз длится по продолжительности 1-2 дня. И после этого молока у женщины появляется еще больше и в нужном объеме именно для вашего ребенка. До 6 месяцев ребенок находится на исключительно грудном вскармливании и не нуждается в дополнительном питании и ведении прикормов. По отдельным исследованиям, на грудном скармлении без ущерба для своего здоровья он может находиться вплоть до исполнения ему одного года. Если ваш ребенок кушает только грудь, он нормально развивается, нормально прибавляет вес, и не хочет он у вас 7-8-9 месяцев принимать прикормы, не нужно насильно заставлять ребенка принимать эту пищу грудного молока до одного года вполне достаточно для нормального развития и функционирования всего детского организма мы пользуемся в своей работе политикой поддерживать матери их продлевать наиболее длительные сроки кормления грудью это в лучшем до года от года до двух лет и дольше общение с женщинами имеющими положительный опыт грудного вскармливания Помогает молодой маме обрести уверенность в своих силах и получить практические советы, помогающие наладить кормление грудью. Поэтому молодым матерям рекомендуется обращаться в материнские группы поддержки грудного вскармливания как можно раньше. Такие группы поддержки есть и у нас в районе. Они есть у нас в Петихоадской ЦРБ. Мамы встречаются, делятся своими проблемами, получают консультации. Маму нужно учить, как правильно ухаживать за ребенком и как правильно кормить ребенка. Мать для этого опять же существуют патронажные сестры, существуют семейные доктора, есть педиатры. Я, в частности, я никому не отказываю, я смотрю детей, я всегда вам расскажу о грудном скарме больше чем, возможно, может то, что вы не почерпнете из интернета, не почерпнете из какой-то дополнительной литературы. И если вдруг какие-то проблемы с грудным скармливанием, вы лучше всегда обратитесь к доктору. Никогда сами не покупайте смеси, никогда сами не отлучайте ребенка от груди. По моему опыту, дети, которые находятся на грудном скармливании, они и реже болеют. Они лучше развиваются, и привязанностью детей больше к своим родителям. По исследованиям американских ученых, дети, которые находятся на грудном именно вскармливании, практически не бывают преступниками и достаточно хорошо учатся в школе. Спасибо за внимание.